погода такая холодная, моросит дождик, как говорил Аркадий Райкин. Погода была мерзопакостная. Вот затопил камин. Решил немножечко порассуждать о пользе, плюсах и минусах камина, о своих ошибках. Я его делал сам. Сейчас я его немножко издалека покажу. Ну вот так вот он выглядит. Если вы думаете, что камин могут себе позволить только богатые люди, то это совсем не так. У нас, например, нету централизованного отопления или газового. У нас только, кроме камина, еще 2 печки. Газ, правда, привозной. У нас нет воды. Вода есть только техническая, которая обслуживает туалет и стиральную машинку. Ходим в колонку. Ну, в дальнейшем, думаю, проведем. Вот смотрите, повесил холстик над камином. Очень приятный аромат издает. Ну и получается, что воздух насыщен прополисом. Ну, камин. На камине классически все. Часы, какие-то поделки, стакан с этим, копилка. Вот этот красивый дракончик супруга сделала из папье-маше. Ну, поговорим немножко о камине. Чем, допустим, хорош камин, очень у него хорошая тяга. Не надо иметь в комнате какие-то вытяжки, какие-то каналы для вытяжки. Он очень хорошо все тянет. Я, допустим, курю возле печки, так жена ругается, говорит, дым идет в хату. А у камина, говорит, вообще ничего не чувствует. То бишь я сижу, покуриваю у камина, смотрю на огонь, нюхаю прополис. Кроме того, человек никогда не устает смотреть на природные явления, как огонь, вода, или как кто-то работает. Бывает, залипаю по полчаса. Теперь немножко об ошибках. Вот эту вот всю часть надо было делать из огнеупорного кирпича. Я понадеялся, что марка 200, красный кирпич, выдержит. Не выдерживает. Вот камин уже 5 лет, а один кирпич уже начал осыпаться. Придется заменять его. Кроме того, сам проект я слямзил с интернета. И изначально он был вот до сих пор. Вот второго ряда красного кирпича дуги и белого не было. Суть в чем? Вот этот портал должен быть прямо пропорционален квадратам помещения, площади помещения. Я не посмотрел, сделал по проекту, и у меня по проекту там было 60 квадратов, а у меня 18-20 квадратов комната. Пришлось портал уменьшать. Добавил этот ряд, и потом уже здесь вот огнеупор. Теперь работает вообще все прекрасно, отлично. Что еще? По ошибкам вроде все. Сажа вот сзади на стенах, она присутствует не только в камине, как вы знаете, она присутствует и в дымоходах, и в дымооборотах, всех остальных печах. И если не чистить, сажа вообще-то она горючая. Люди могут вытопить печь, закрыть заслонку, а сажа загорится, угарный газ пойдет в дом, и люди могут погибнуть, задохнуться. Поэтому рекомендую раз в 2 года хотя бы чистить дымоход, дымообороты. Ну, КПД камина, это из минусов, он самая низкая.
Пока горит, он дает тепло. Самая высокая КПД, как известно, это у колпаковых печей. Но зато камин — это живой огонь, всегда можно посидеть, понаблюдать за ним. Топить его, конечно, надо, как и все остальные печи, сухими дровами. Можно топить березкой, дубом. В конце можно подкидывать фруктовые деревья, веточки. Запах, аромат будет идти на всю комнату. Вот. Ни в коем случае нельзя топить сосновыми, еловыми. Почему? Потому что эти дрова стреляют и вылетают угольки в комнату, поэтому приходится здесь делать тогда какую-то сетку. Вот. Но для камина самые лучшие все-таки дрова — это вот такие вот. Ольха, как я уже сказал, сосна, дуб. Так, ну что еще можно было сказать по поводу? Как я уже сказал, тяга отменная. Ну так вот, в принципе, и все. Всем хорошего настроения. Всем пока.